Привет. Опять начинает идти. Я чуть-чуть. Давай, здорово. Что опять? Расскажи. На коробках снимать надо. Чего? Да ну она у меня не ходит ничего, выжимной. Выжимной же полетел? Да. А сколько ты поездил? А я хуй ее знаю. Так ты буквально месяц назад был, Да по-моему. не, мы меняли его, да не больше. Да? Да. Надо его проваривать, скажи. А что, на Зилу что-то с ними проблемы какие-то, да? Ну у меня часто летит. А, он не мажется, да? Он не мажется, нет. Понимаешь? Тогда, если не мажется, да, наверное, Так если я растоплю там и тот, что будет. И тот, что Это будет. ураловский. А зиловский там снимается в середине. Так, херня Но он снимает. набитый, я смотрю. Ну вот Вроде его ж тоже набитый. проваривайте. Сейчас начну варить, оно и там. И там выйдет, да? Ну точно. только видишь, что там. Я варил когда-то солидол с негролом. Ну не знаю, что делать. Ну, хрена знаю, может, то и лучше, черт Что? его знает. Что лучше, Ну, вот говорить? этот, что не, что тут. Так, Он же ж есть. ну так есть, она не ходит ничего на меня. Офигеть. Вот эта машина Зил, да? Офигеть. Андрюха вышел? Да. Да. Ух ты. Свет включился. Сейчас надо за малым съездить. Забрать малого на выходные. А то сказала бывшая, воды не в стояк делает, помыть даже не в чем. Сейчас съездим за малым. Я их не удержался, заехал пару горяченьких халвашиков. Круто. Поприветствуйся. Помаши. Забрал малого. Все, едем. Забрали с китайца редуктор. Ян сливает воду. Искал, откуда слить. Покажи, откуда ты слить хотел. Там где окружил. Только ниже. Ладно. Ян, наверное, спит. Жека задрачивается. А что еще делать? Есть мы на свой базар. Сейчас, да, еще с малым надо купить штаны и все по шмоткам. А что тут разбирать надо и все. Ума много не надо. Сейчас я голову будет скидывать. Сначала, потом до поддона. Ну, главное, чтобы нам дождь не помешал. Батя разобрал коробку только. Он подшипник. Да, устали эти уже подшипники. Долго они ездят. И же, как правило, не меняем. Потому что они вечные, как бы были. Ну вот уже они уже по 20 лет отрубили, и хватит им работать. Начнутся они уже сыпятся потихоньку. Примерно. Ладно, пошли на базар. Ну вот, пацаны, пришел я к Мишане. Сейчас я вам покажу, что у него вышло. Если он мне скидал фотки в Viber, я вам найду и покажу то, что как он вырезал. Помните, что тут у нас в Ниве было выгнуто все на свете? И вот как бы она теперь выглядит. Вырезал он здесь, получается, здесь. Да, он всю четверть. Всю четверть вырезал и поменял. Видите? Мастикой промазано. Здесь вот так заварено. И здесь. А четверть такое. Намного лучше, чем сама машина. Ну да, еще даже обработана. Мост еще не подцепил. Короче, такие дела, пацаны. Все, надеюсь, я
Показал то, что хотели. Подписчик просил показать. Ну все, пацаны, как-то так. Зашли на базар, вот с этого заход есть. И он туда, в ту сторону. И туда он там до высоковольтных. Там, черти куда тянется. Тут можно ходить. Резкость. Можно ходить черти сколько. Ладно, поперли. Пришли с базаром. Ян крышу сделал вообще четенько. Дождик моросит. Сейчас еду по фонарь, говорит. Ян уже эту сторону снял. Видите, как кидает этот в воду. Сейчас обед уже пойдет. Проблема машины была, выкидывает постоянно воду. Залить на стол, ничего не буду скидывать. Шпиль, конечно. А если мы соберемся, типа, Гена, да, все равно буду кидать воду. Но мы же гильзы поменяем. Колеса поменяем, значит, это уже не гильзы будут. Ну да, Это что-то. Ну, тогда будем искать что-то за это с какой-то головой. Просто туда подберется, он сделает. Не, ну голову поищем. А, то, что выкидывает, и еще стук есть. Есть какой-то стук. Надо посмотреть, где там вот поршень потянутый. Может, с той стороны. Ну, а, может, с той стороны, да. Я так думаю, мы сегодня даже еще поршня снимем, да? Угу, Я сниму. конечно. Под крышей можно. Охуенно. Это, Шатунова надо выключить. А то сейчас нам седую ночь, YouTube скажет, давай ночь. Сейчас я вам, пацаны, вы, наверное, уже видели. Ну как? Вот это... Он ночь постоял, а как они запускали его? Они что, запускали оно это? С водой, типа. Так у них гидроудар должен быть. Да. А, смотри, я вот Покажи. эту головку не мог выкрутить, смотри. Ты какой болт. Там, короче, когда я выкручивал, видимо, какая-то херня была. Такая грязь Сажа. засыпалась, вот она все, короче. Я еле выкрутил. Я болты до самого конца крутил воротком здоровым. Надо будет почистить хорошо. Слышишь? Ян, а где эта голова? Покажи. Охренеть. Охренеть. По-моему, вот это. А, Всё, слышишь? А посмотри, что... Красавцы. Слышишь? Вообще могу смотреть. Ага. А вот, смотри, это же нагар получается все, да? По-моему, я знаю, что здесь. По-моему, она... Вот эту голову будем менять. И я Ну, типа, да? подозреваю, да, что под кольцом вода у нас шурует. У нас под кольцом... Видишь, тут даже, видишь, в середине мокро. Угу. По краешку. Должно... Ну, так вот примерно быть. Да, ну не исключено, конечно, что у нас и с гильзой должна проблема быть. Типа гильза делала. Офигеть, офигеть, ты посмотри, смотри. Ой, слышишь? Оу, Дырочка такая вот это нихуя. драмахи. Блин, я не знаю, что. Как Олег говорил, сплошные поставить, да? Понял, прокладки эти сплошные поставить, попробовать. Блин. Там что, тебе баллончики, получается, не нужны? Короче, разберем полностью, потом будем звонить. Что хозяин скажет, то и будем делать. И так будет с каждым. Так, Ян, сейчас надо поставить, да, я уберу, а то вдруг. А, ну, тоже есть. А? Можно там постереть головки еще. Ага. Ты, если б О, уже ви- накидали, блядь. ты если б видел, какие там клапана были, ты похерел. Там такой пиздец был. Зарыбанутый. Да, там они клацали. Слышь, а тут версия нормально. есть, да. Ну тут прокладки, ее только недавно делали, походу. Там же прокладки синие, а тут белые. Какую-то сторону там делали. И все равно, смотри, Кошмаково. то ли пробки такие, то ли
он накипел, Это он, вода. он пацаны, видите, да, что с водой? Вот вода все равно делает какие-то чудеса. Хоть кто бы мне ничего не говорил, но она Не, Она- вода это вода. Всё. вода делает чудеса, да. Ну да, пробка он раз, и она разлетается, она сразу лопается. Она, да, она грелась Она- сильно, уже кипела реально, что она уже сухая стала. Я, конечно, мусорку поставил. Но хорошо, хоть бычки теперь хоть сюда кидать будут. Кто их кидает сюда, я вообще не понимаю. Веня, говорит, без листа езжу, говорит, и говорит, насрать, говорит. А? Ну а для чего ты ее ставил туда? Кого? Мусор, чтобы бычки кидали всякую хуйню. Ну правильно, да, да. Ладно, я пойду похаваю что-то, а то я это, блин, надо это. пойдешь хавать? Я еще не ел, да. Шо? Надо еще А змеи бывшей какой? тещи это колеса скрутить, никак не скручу. Руки не доходят. Ой, ладно. Дотронулся до тачки. Все, обед. Вообще снимает. Нет, звонка нету, да? А? Звонка не Коробка на полу. Стучал, нихуя. Чист пить. Обедает. Хорошо. 2 часа, по-моему. Он как обедает, да? Да не новый поставил. Да еще то, что был. Да я смотрю, что было. Да ну. Ну где его можешь шляпку? Звоню. телефон берет. Вот ёб твою антифимат. Предупреждал же. Все, пропал. Пропал, блядь. Пропал, Андрюх. Ну до 5 часов я ухожу. Сейчас сам иди. Ну понятно. А что делать? Так, пойдемте посмотрим. Это вторая прокладка. Я еле поддон, говорит, отбил, говорит. Херячил. Посмотрите, сколько гермета на прокладке. Тут шайбы есть, не гони, так мы их пособираем, оставим себе. Да, есть, но столько гермета, пацаны, ложить, это, конечно, караул. Залили его полностью. Как они еще туда, это, можно было полтюбика еще в поддон накидать. А ну, вот отдирая. Да, она даже разлажится. Она даже не В снимается. насос не покидай, насос убери лучше. Да потом я сначала- Вот эту слояку гермета, это только болгарка. Оно как со знаешь, оно щеткой. как вторая прокладка. Ну залили хорошо, да, именно залили полностью, души, да. Не надо так делать, зачем? Капец. Скажем же поршневую, я вам Рэмбо хочу показать. А мелодия. А, да, она не будет стоить. Блин, теперь искать все надо. Вот ёпты, бам-бам. Одну сторону выволокли. С той стороны еще осталась одна сторона. Я вам покажу эти. Ладно, сейчас. Где-то. Я вам покажу кольца сейчас. Фантастические. Смотрите, кольцо. Видите? Вон расстояние кольца, насколько оно стертое. Да, Класс. нормально. Офигеть вообще. Это Украина, детка. Колец можно сказать, что нет. Так он даже масляная. И все масляная настолько вытерта. Видно? Плоскость. Ну вот даже с вот этим разница есть какая-то. Вот это меньше, вот это насколько вытерто. Сильно. Поршня тоже. Вроде хозяин хотел оставлять, но тут есть подтянутые, есть побитые. Тут тоже не знаю, как там менять куча. Втулки тоже. Втулки тоже, блин, убитые. Так. Втулки тоже убитые. Ладно, сейчас я бугеляну надо поскручивать. Говорит, мало денег, я иди, блядь, сука. Да ну нахуй, с тобой сейчас отвертка вылетит, блядь. Это. Смотрите. На военку нашел. Вот такая, вот еще какая-то, еще звезда. А чем это они делают? Ну, Приезжают обычно. чем-то?
Не знаю, лазером клеймят немножко каким-то. На этих только один какой-то значок всегда. ОТК. И то его фиг. Ух ты! Куда? Стой на месте. Раз, два. Никуда не улетает. А тут он конкретненько так все. Конкретненько все. И он один с этой юбочкой. Все остальные обычные. Просто. А он еще у меня вот этих с тонкими болтами, которые Олег он хвалил, такие шатуны с тонкими болтами, которые ему нравятся. Они никому не нравятся и никому их сильно не продашь. Ну, как говорит Олег, что они намного лучше. Ну там хрен его знает. Так, иди не снимай. Не трепай нервы. Я не трогаю никого. Я просто Сними его, блядь. показал, как пацаны работают. Ух ты, руки, нихера себе. А еще О. кричит. Я в шоке. Не снимай. Взял Всё, бы, всё. подержал бы лучше. Мне так заебал уже. Возьми. Все, давай на YouTube сейчас я. Ничего не разбабахал, да. Ага, только почему у тебя ты гантели вот так хряк? Хря. А ну, Макс, расскажи. А ну. Что он сделал? Джойстик взял, да. Он кидал его. Вау, ты шо? Он царапину тебе сделал. Да дед. Ёлки-палки, вот это да. Главное, чтобы вы тут. Все нормально, тихо, все, давай, я пошел. Эх, с утра, оладушки, сырнички. Посмотрите, какой перец у маман. Там его сегодня уродило крепко. Смотри, какая стенка. Видели? Офигеть. Сорт какой интересный. Все. Сейчас пойдем на работу. Подкрепимся и пойдем. Пацаны, коробку ставят. Коробку ставят. Тихо, сейчас увидят. Меня сейчас опять снимаешь, короче. Не увидел. Ладно. Сейчас маленькая кажется, да? Теперь немного побольше. Тосол хочет купить. Ничего себе. Да, после этой всей Ничего фигни. себе. Только нож не сломай, я тебя прошу. Ой. Так, надо сейчас коренные. Работаешь с этим ножом, блядь, годами, блядь. Чш. Надо это коренные достать, не размер узнать. Он сейчас на базар поедет. Пацаны, не разворачивайте болты на фильтрах в ту сторону, к этому, к рессорам. Ну неудобно, ж ужасно, блин, сливать их. Это просто караул. Иногда приходится выливать просто на рессоры на балку просто. Кто-то скажет, а я не сливаю, да? А если не сливаю, там потом и руки, и весь как черт будет, и стаканы все будут в масле, все. Вот так сюда развернули его на меня, раз, и ту на ту сторону, и все отличненько сливается. Корень у нас, пацаны, R6. R6. Странно, ну, не странно, что шатун у нас R3. Шатун R1, а корень, типа, третий ремонт, ну, R6 по заводскому. Что у нас тут? Ничего интересного, вал вроде нормально все. Происшествий никаких нету. Вот эти шайбы гермета понамазывали на блок, этот шкребывать его с этими шайбами, ужас. Так, сейчас пусть сливается. Пусть сливается еще. Вот вторую пробочку надо открыть. Главное, чтобы эта кастрюля потом на голову не упала, да? Опа, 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 опа. Так, стоишь нормально? Да вроде нормально. Вот тут вечно с гидромуфтой течет. Кто знает, кто лазит тут. Я вам постараюсь кастрюльку такую подставляю. Ну, можно и тряпку положить. Главное, чтобы тоже на голову не упало. И она так капает, капает.
Выливать иногда, постоянно надо. Хозяин еще хотел коллектор, чтобы я болт закрутил. Сейчас покажу. А тут в блоке кусок вываленный. И не к чему его крутить. Ну не знаю, вот там резьба еще есть. Чуть-чуть кусочек. Вот прихвачусь. Так надо тут отпустить, попробовать, чтобы приподнять. Вот так монтировка как-то. Приподнять и наживить. А так это только бонку надо делать. Надо только блок, когда снимешь. Вот у нас вкладыши. 9350 R6, 95 номинал и R1 7950 при 80 номинале. Шатун у нас... Чистые руки. Да, немножко это. Шатун у нас более-менее, но вот где у нас был вода, там или гидроудар был, или что-то. Я не знаю, вчера показывал, что не показывал. Вот же видите, красный. На этом же нашел же я вот причину тоже, что у него стучало. Что стучало? Стучало вот, если вы увидите, втулка на шатуне, он вылезла чуть-чуть. Не знаю, потом я вам... Видно вам, не видно, он как там масло проступает. Но я потом разберу, покажу его. Вот на этом было и стучало, и красные вкладыши. И плюс голову я эту поменяю. У нас за ночь полная гильза воды была. То ли это с гильзы, то ли это с головы. Тут бы как бы 50 на 50, но что-то больше я на голову скидываюсь. Потому что у нас секло и выкидывала еще тосол же, ну воду тоже выкидывала. А выкидывать могла вот. Здесь продавка у нас идет на головке. И здесь чуть черное, видите, масло. И оно могло попадать, просекать именно в болты. В болты могли выдавлены в блоке тоже быть. Вот если выдавлено в блоке и газовый стык снизу просекает и идет сюда потом газ, вот тоже у вас из-за этого может выкидывать. Тоже проблема. Ну и плюс вода. Откуда ж вода? Тут еще есть вот здесь потек, видите? Маленький, вот такое чувство, что клапан был открытый и с него подтекало вот чуть-чуть, тоже вероятно. То есть я ее выкину вот эту голову и поменяем гильзы, и все будет нормально. О, почистил. Блин, ну тоже канавы, конечно, веселые. Ну да ладно. Смотри, вон дырочка, видишь? Туда идет. Как будто тоже такая хрень будет. Раковина странная. Это по хорошим делам мы все головы менять, да, он в шоке, он одну везет только. Ладно, то не будем трогать, но клапан вроде с виду такой высокий, хороший. И тут высокий, видишь. А смотри, что такое покоцанный такой есть? В маленьких этих. Коррозия, наверное, хер его знает. Будем придирать клапана, посмотрим, что там с седлами. Ян сейчас скажет, будем придирать клапана. Ага. Буду. Кто еще Кто еще будет протирать клапана? Ладно. Здесь была команда. Давайте вам этот корень покажу. Такой у нас корень уже, видите? С задирами получается уже. Так это третий бугель. На последнем там будет еще веселее, наверное. Ну, я покажу, когда разберу. Дождик пошел. Отличненько вообще. То сейчас я вам кто-то задавал вопрос. Если как затягивать типа эти бугельные. Вот я сейчас покажу, как не надо затягивать. Вот я откручиваю их по очереди. Уже тряпочку подлаживаю. И они прям с хорошим. Опа! Опа! Треском.
это делает. И вот так вот не надо. Это вам не колеса на еврике. Так, зубы сцепил. Зубы сцепил. Вот это вот затяжка. И я понимаю. Фух. Видать, пару мужиков таких добротных с ломиком и трубой. А потом и спина у вас трещит, и все остальное. Брошу когда-то я это все нахер. Ух, пацаны, тяжело. Тяжело это все до пиздеца. Вы даже все, кто знает, тот знает. Хорошо, у меня с камерой плохо видно что-то. Очень тяжелая эта вся фигня. Все по кастрюлечкам разложил, все моется. Положил. Солярочки раз, а так все в масле, в говне было. Тут еще вытирать. Сказал, хозяин приезжал, привез запчасти. Сказал притирать клапана, сальники менять. Тут, короче, надолго еще шатуны втулить. Привез он гильзы камские, кольца челновские взял, вкладыши, Димитровград, колечко одно тоже я сказал взять, фильтра такой, гермет, 3 девяточки мне нравится, прокладки БРТ, ну вроде что-то мне не сильно нравится, вот ему херню какую-то подсунули, видите, на прокладках он требуха всякая торчит, вот это уже не сильно. Вроде Россия, Балакова, ну хрен его знает. Есть такие комплекты, что не торчит ничего вот по прокладкам, они все ровненькие, и вот эти все лантухи не торчат. Вот уже в эти кульки суют все, что только не лень. Поэтому все вроде нормально. Только вот это ненормально, что привез. Он мне привез кольца. Знаете, здесь металлические толстые, что хер раздавишь их. Не знаю, что с ними делать. Засуну их. Или не засуну. Кто его знает. Где-то у меня были, хотел показать вам. Мягкие, а вот. Вот такие мне нравились, но таких уже хер найдешь. Или есть вот такие чуть, они помягче. А эти что вообще уже. А, это наверное такие самые. Есть такие тоже помягче. Ну сказал ставить, будем ставить. Осень началась. Все прелести ремонта. Ну ничего. Зато свежо, нет пыли, да? В чем-то есть свои плюсы и минусы. Неприятность эту мы переживем. Обед. Народ, а кто знает, вот это ли это оригинал? Наверное, вот это, да? Хрен его знает. Как их отличить? Тут по-русски, тут на английском. Больше вот этот смахивает. Там хрен его знает. Все, продавай, лето закончилось. Здорово, народ! Сейчас проверим степень затяжки, класс прочности. Туда-сюда. Что это? Лисбо, бля, какой-то Португал. Сейчас закончим ремонт и поедем отдыхать. Только хозяин рассчитается. Ну, Саню привезли. Саня Пепси. Собственной персоной. А Саня твой брат, говорит? Родственник, да? Не, он просто это, обедать ходит сюда.
Надо сильно Время обедать, ставь на паузу, хватит снимать. ЗИЛ запустили, ничего себе. Ничего себе. уже сделали. Коробку поставили. Батя говорит, завтра коробку поставит, надо будет выталкивать наше дело. Все. Нормально. Болты? Да, он все время так делает. Я сегодня сковородку сломал. Бам-бам. Я За думаю, сковородку так пиздел на меня, будто, сука, ему сломал жизнь, блядь. Да. Тефаль. Как А знаешь, никак. на болт одевается плотненько. А он же ж типа не... Да, за саму сковородку. Хуёвая. Да. Жека, у тебя суперклей есть, говорит? Дома Есть заклеит. новая сковородка в Фокстроте. Ты сковородок миллион, блядь. Что? Рассказывай, как ты не работаешь. Да дождь шел, обедали. Да. Чего? Бом-бом-бом. А эмблема на футболочке знатная. Скажи, да? Ага. Да. Бренд. Бенд. Ладно, все, закругляемся. Ян рисует на мне белым мелом. Она такая скользкая, хорошая. Поставил банку, блин, забыл за нее. Весь как черт теперь. Ями наляпал. Фу. Да, и там наляпал. Ладно, сейчас убирать надо все. Все, пацаны, я устал. Я устал что-то вообще. Сегодня воскресенье. А мы как ебаные волки и пашем. Корень поменял. Сейчас тут покажу еще нюансик. Свет включу. Так, свет включил. Ну вот видите, как у всех. Тут вроде все нормально, видели? Тоже все потрескано. Никто на это не обращает внимания. Ну, вот эти вот, видите, лапти. Эти лапти все летят туда, куда не надо. Туда, везде, блядь. И пошло. По каналу. А оно ж не надо. Стартер поставил, боковые закрутил. Корень, в принципе, весь такой вот задний. Задний, видите, какой был. И вот эти меленькие кусочки, может, и подбрасывает, и все. Ян притирает головки. Ну, наверное, будем заканчивать уже. Потому что всех бабок не заработаешь. Вы там, наверное, отдыхаете все, а мы херячим. Куда мы вот это херячим? Сами не понимаем. Без отдыха, без ничего. Папик коробку собирает. У Андрюхи неприятность на зеле. Поставили это, пару раз выжали и муфту провернуло. Представляете, на вилке. А муфта с вилкой новая, все ставили. Опять, наверное, коробку будет скидывать. Ты устал уже, да? Или ты за... Абсолютно. Сальники как были? Ужасные? Вообще никакие, да? Ну, два натянул рукой. Остальные натягивал через эту штуку. Это, сальники вот эти вообще не нравятся вот с вот этими пружинками. Просто какой-то ужас их надевать. То раньше обоймочка такая была просто металлическая. А Она и это... сейчас есть на некоторых других сальниках. Ну да. Не разные просто. А это с этой проволокой. О, их надеть это что-то с чем-то. Что-то с чем-то. Клапана вроде все нормальные были, седла тоже в принципе в порядке. Так что поживет еще. Все, наверное, будем собирать ключи. Скажи. Всем, не, скажи всем пока. Видео на сегодня закончено, скажи. Ладно, садись. Садись в машину. Все. Повез, короче, малого домой. Все, пацаны. Сегодня серия закончена. Давайте до следующих видосиков. Ну что, доделаю уж поршневую, потом еще покажу, что там. Давайте, пока. Ты зачем опять ко мне
ушла. Я твои обманы этой ночью не прощу. Я вернусь.